Муравьева Лиза, 5 лет. Детский сад номер 2 «Калинка», город Новочебоксарск, Наталья Кончаловска, наша древняя столица. Стихотворение посвящено строительству города Москва. Над Москвой рекой, на круче, где стоит наш Кремль теперь, был когда-то бодрый мучий, а в бору водился зверь. Много было в чаще бора и волков, и лебедей. Опускались на озера стаи уток, лебедей. Коршун вился над лугами и лосиной тропой. Зверь с могучими рогами выходил на водопой. Поселялись люди редко на реке глуши и лесной. Только предки наших предков появлялись тут весной. То в ладьях они приплыли, то ли верхами, то ли пешком. Посидели, обсудили, посмотрели все кругом и решили, места много.